Приветствую всех на своем канале. Первый ролик был, мы сравнивали из Китая. Да, не оригинальный жгут проводов. В этот раз я думал, что я заказал оригинальный. В прошлом ролике, кто не смотрел, подпишитесь на канал, посмотрите. В прошлом ролике я показал отличие от оригинала. Вот заказал второй. На картинке был провод по цветам. Соответствовал оригиналу, все красиво. Вот китаец прислал упаковку, голограмма, запаянный пакетик, кстати, запаянный, не просто упаковочный, в этот раз запаянный. Но по проводам опять несоответствие. И опять сечение проводов меньше, и опять разъем серого цвета. То есть опять в этот раз на этикетке печать на принтере хорошая, качественная. Ну, будем его ставить, посмотрим, будет ли он работать, как он себя поведет. Давайте я начну устанавливать. Как поставлю, покажу, и мы, наверное, в режиме онлайн запустим двигатель и посмотрим, что будет. Установил новый китайский жгут. Ну, собственно говоря, моторы в Китае делают. Ну, тут половина машины делается в Китае. Но жгут я установил. И попробуем запуститься, посмотреть, что будет. Машина завелась. Все нормально. Пойдемте посмотрим. Не идет ли дым? Ну, дыма ниоткуда нет. Все работает, все четко, все нормально. Будем кататься с этими проводами. Ну, заводские на всякий случай кинем в зип. Да, можете послушать работу мотора на холодную. Получается, я больше 2000 проехал на Ликвимоле 5В30. Напомню, мотор у меня 1.4. Пробег 29 тысяч. Там что-то с копеечками. Четко, ровно, не трясется, не дергается. Отличная работа. И кто в комментариях мне писал, что масло не влияет на шумность работы двигателя. Вот вам пример, живой пример. Не то, что вы где-то там услышали, где-то что-то прочитали, где-то что-то узнали. У меня все-таки познавательный ролик. Я на своей машине испытываю. На своей собственной проверяю. То масло, это масло. Много масел мы уже перебрали. Кто подписан на канале, те знают. Мы пробовали 5В30 и разные производители, и 5В40. Ну вот, пожалуйста, вам пример. Ликвимоле 5В30 с молибденом. Вот, работает это масло или не работает? Пожалуйста. Наглядный пример. Всем спасибо за просмотр. Всем ни гвоздя, ни жезла. Всем пока. Прогрелся мотор, видите, по оборотам. Сейчас покажу, как стучит на горячую. На этом масле. Пробег 29 313. Это очень важно. Сейчас покажу, какая канистра. Немногие пойдут подписываться и смотреть. Канистра и какое масло. Ликвимоле молибден 5В30. И вот так на холостых работает мотор. Нет никакого стука на холостых. Нет. Только стрекочет форсунки. Все, я собрал, поставил крышку. Все, с китайскими проводами на катушке. Вот теперь. Всем удачи, всем пока.